И я тоже упертый баран страшный. То есть я говорил, Бог в душе, религия придумана людьми, зачем это надо, мусульмане вообще террористы, это я так думал. Так и есть, да? Шутка. И я так и думал, потому что это показывали по телевизору, и мы так это все воспринимали, и мне родители говорили, осторожно, он воткнет тебе нож в спину, это опасный чеченец, не дружи с ним, он тебя завербует и так далее. Я пойду куплю Коран, тогда еще купил Библию, чтобы сверяться, думаю, вдруг меня реально вербуют. И начал изучать. Я тогда был в Томске, жил с мамой, с родителями. Мама, когда увидела, что я читаю Коран, она поняла, что все, чеченцы уже окончательно в моей голове. Она говорит, завербовали тебя, да? Автобус пойдешь взрывать сейчас, в метро? Я говорю, ма, успокойся, я просто читаю. Я вот по себе знаю, я был в неверии, и там нету счастья. Ребята, 100% инфа. Я был там нечего ловить. Там нечего ловить, реально. И сейчас очень много коучев, да, там, коучинг, йога, еще что-то, тренинги личностного роста, которые обещают человеку счастье, хотя по факту все они основаны на том, что уже пришло в Писаниях, что уже пришло в религии, просто человеку недостаточно знаний. Хотя, например, вот Олег Тиньков, знаете, создатель Тинькофф банка, я читал его пост, что когда его интервью, когда он узнал, что у него рак, он 2 месяца плакал, потому что боялся, что умрет. У него миллиарды, а он плачет, потому что боится, что сейчас он умрет. Всевышнего мы забудем, Всевышний забудет нас, но шайтан нас никогда не забудет, потому что это его главная миссия – сбить человека с пути. И на людях из СНГ огромная ответственность, потому что я русский, я для людей завербованный. Понимаете, я человек, которому промыли мозги для общественности, а вы для них, вы лицо ислама. Они, когда видят, что там в Москве кипиш какой-то происходит, еще что-то, или там кто-то бухает, они там сразу же говорят, а вот мусульмане, понятно. Еще раз, братья, салам алейкум. Есть те, поднимите руки, кто знает меня. Машаллах. Ну, кто не знает, я просто почему спрашиваю, чтобы рассказывать про свой путь в ислам или нет, поэтому спросил. Меня зовут Сергей. Вот. Я в исламе уже 8 лет. В 20 лет я принял ислам. Сам я раньше снимался активно в кино, актер. Где-то с 14 лет только этим жил. И из проекта в проект у меня были только съемки, и ничего кроме этого не было. Вот. В какой-то период, когда мне было 20 лет, я в какой-то момент потерялся. Начал искать счастье, любовь, ну, как любой молодой пацан, одержим этим. Он думает, как стать счастливым, там, богатым, успешным, что для этого нужно. И в какой-то момент я тоже попал в эту ловушку, тем более я приехал в Москву, я сам сибиряк, я на это все смотрел, для меня это все было дико, какие-то там тусовки, удовольствия, еще что-то, я этого сторонился. Вот в 20 лет у меня произошел какой-то, я не знаю, внутренний кризис. Я очень много снимался, у меня было там по 5 проектов параллельно, я из одного проекта в другой. Зарабатывал много денег, там, когда уже последний мой проект был по 175 тысяч за съемочный день. Это я говорю к тому, чтобы понимали изначально, вот, какой был большой соблазн. Вот, когда начинал, платили по 4 тысячи в день, потом там 10, 20, 30, 40, 100 и так далее, и так далее. И это засасывало, естественно. И мне это нравилось, то есть я это любил всем сердцем с детства. И когда меня спрашивали, чем я хочу заниматься, когда мне было лет 10-11, я говорил, что я буду актером, поеду в Москву и возьму Оскар. То есть это была моя заветная мечта. Потом в 20 лет у меня наступает кризис, я не понимаю, что происходит, почему я не чувствую себя счастливым, хотя у меня деньги, слава, успех. Я могу познакомиться с любой, могу вообще пойти куда угодно, поехать куда угодно. У меня возможности были, альхамдулилля. Но не было внутри спокойствия и счастья. И какое-то было такое чувство в груди, щемящее, как будто грудь сдавливалась, я не понимал, что происходит. Такая вот депрессия была у меня. И в какой-то момент я поехал домой в Томск, я сам родом из Томска, из Сибири. У меня есть лучший друг Шамиль, чеченец. И мы с ним с 8 класса вместе. И за все, что мы делаем, как в бригаде. Вот, и мы с ним дружили с 8 класса. И с его братом, у него был старший брат, который тогда только-только начал изучать религию. Это проблема многих этнических мусульман, которые начинают, возможно, намаз читать только лет там, в 18, в 20, там, в 25 и так далее. И вот он начал соблюдать ислам,
ну, полноценно намаз читать, поститься, все. До этого они просто вот как бы «я муслим», ну, как бы одно название. И вот мы с ним на тему религии начали спорить. И орали друг на друга страшно, потому что все религиозные споры обычно это когда два человека с набухшими венами на лице друг на друга орут и пытаются доказать, какой хадис достоверный, какое мнение правильное и так далее. Так обычно вот братья, да, решают, кто прав. И вот мы также друг на друга орали. 5 часов это продолжалось, у него сел голос. В конце, когда уже нашего разговора, он мне просто говорил: «Серега, я тебе объясняю». Вот так он со мной говорил. И я тоже упертый баран страшный. То есть я говорил: Бог в душе, религия придумана людьми, зачем это надо, мусульмане вообще террористы, это я так думал. Так и есть, да? Шутка. И я так и думал, потому что это показывали по телевизору, и мы так это все воспринимали, и мне родители говорили: осторожно, он воткнет тебе нож в спину, это опасный чеченец, не дружи с ним, он тебя завербует и так далее. И в общем так получилось, что мы с ним спорили, и он сказал классную фразу, его брат. Он говорит: как ты можешь судить о чем-то, если у тебя нет знаний? Ты же, говорит, получается просто пустослов. Ты же не придешь сейчас в автосервис и не скажешь механикам: так, чуваки, все свободны, давайте я вам покажу, как тут надо машину собирать, хотя у меня нет образования, например. И меня эта фраза зацепила. И второе, что он сказал: если, говорит, ты заявляешь, что ты любишь Бога в душе, как это проявляется у тебя в теле? То есть, что ты делаешь? Мы же многие говорим: машалла, я мусульманин, там, когда надо, мы там на митинг пойдем, сторис выставим, пост напишем красивый. Но как это проявляется в теле? И меня эта вещь зацепила. Я подумал: да, я заявляю, что я люблю Бога, но при этом у меня в теле это никак не выражено. То есть я намаз не читал, я не молился, я с иконой ходил раньше, вот так это у меня было. Я сказал: хорошо, вот только из-за того, что ты эти две вещи сказал, я пойду куплю Коран, тогда еще купил Библию, чтобы сверяться, думаю, вдруг меня реально вербуют. И начал изучать. Я тогда был в Томске, жил с мамой, с родителями. Мама, когда увидела, что я читаю Коран, она поняла, что все, чеченцы уже окончательно в моей голове. Она говорит: завербовали тебя, да? Автобус пойдешь взрывать сейчас, в метро? Я говорю: ма, успокойся, я просто читаю. Но ее опасения почти оправдались, да. Я через месяц уже принял ислам, потому что я начал читать все, что было. Я прочитал Коран, я прочитал 40 хадисов ан-Навави, скачал на телефон Бухари, Муслим, Сады праведных, и у меня прям появилась такая, как жадность к знаниям, и я начал погружаться в это. И самое интересное, что мой друг Шамиль, с которым мы с 8 класса вместе, он мне всегда говорил: я, говорит, боялся, что мы перестанем с тобой общаться, потому что я неверующий, что у нас разные интересы, что я буду клубиться, а он будет намаз читать. И так получилось, что однажды он заходит домой, а я с его братьями читаю намаз. А он тогда еще намаз не читал. И он стоит, смотрит на меня в шоке. Как так? Русский Сережа с братьями намаз моими читает. А я думал, сейчас все наоборот будет. И это его жестко задело. И он, представляете, только спустя 4 месяца встал на намаз после меня. И когда нам говорят, родители говорят, что меня завербовал Шамиль, я говорю: ма, это я завербовал Шамиля. Это все было наоборот. Но знаете, когда я читал Коран, я помню это свое состояние, что у меня вот это, как будто грудь была сдавлена, вот эта депрессия. Я ехал тогда, помню, в самолете и читаю этот аят, я сейчас его вам процитирую. И в тот момент у меня прям мурашки аж побежали, когда я это прочитал. На арабском, к сожалению, я не смогу. Я, кстати, учился в Саудовской Аравии год всего лишь, но я еще в так совершенстве арабский язык не знаю, поэтому на арабском не смогу прочитать. Так вот, звучит так. Всевышний Аллах, Субхану ва Тааля, сказал в Коране: кого Аллах желает наставить на прямой путь, тому Он раскрывает грудь для ислама, а кого Он желает ввести в заблуждение, тому Он сдавливает и сжимает грудь, словно тот забирается на небо. Так Аллах насылает скверну или наказание на тех, кто не верует. В тот момент, когда я это прочитал, у меня побежали мурашки, потому что я именно свое состояние, когда вот, знаете, дух вот такое, какое-то щемит в груди, вот что-то щипит как будто, и ты не понимаешь, откуда это. И здесь я читаю, что это скверно от Всевышнего, который насылает ее на тех, кто не верует. И то же самое, это же состояние относится и к тем, кто, в принципе, заявляет, что он мусульманин. У нас у всех такие состояния бывают. Аллах же сказал в Коране, что мы не спаслали Коран не для того, чтобы ты был несчастным, а для того, чтобы верующие находили успокоение в религии.
И поэтому очень важно, когда вот я в это погрузился, второй аят, который меня очень сильно зацепил, что Всевышний Аллах сказал, субхану тааля, в Коране, что «не следуй за тем, о чем у тебя нет знания. Поистине слух, зрение и сердце будут об этом спрошены». А, собственно, почему мы, когда читаем Аль-Фатиху, мы говорим «веди нас прямым путем», путем тех, которых ты облагодетельствовал, но не тех, что пали под гнев и не заблудших. И в Тафсире говорится, что под гневом это люди, у кого были знания, иудеи. Они знали о пророке, они знали, что он придет, но они на основе знаний последовали за своими страстями и отвернулись, и убивали пророков. А заблудшие, он говорит, что это люди Писания, которые, в принципе, как мы сейчас наблюдаем, то же самое и происходит, да, вот в основном люди просто верят. У меня там мама, папа, они, я просто верю. Там пойду, я не знаю, свечку поставлю, но у них нету фундаментальных знаний. И мы в этом Аль-Фатихе постоянно говорим, но не путем, которых пали под гнев, и не заблудших, то есть не тех, кто отвернулся от религии по причине своего невежества. И это относится тоже и к мусульманам, потому что мусульмане тоже есть заблудшие, кто оставляет свою религию. Особенно это распространено, я много ездил по странам СНГ, в странах СНГ, и это происходит потому, что для человека это становится привычно. Вы замечали, наверное, что вы в горах, наверное, не так часто бываете, я не знаю, может часто, возможно, вы любите горы. А вот где я был, люди, кто живет на море, они практически не бывают на море. Он может 14 лет жить возле моря и такой, что у меня море есть, да, я там не был ни разу, вроде нормально. Потому что для него это уже что-то обыденное, что-то привычное. И то же самое с религией. Человек, например, говорит, этнический мусульманин, как это было с моими друзьями-чеченцами, я муслим. Хотя у него не было этого выражено в делах. Ведь вера – это слово, это убеждение в сердце, и это деяние органами. Одно без другого невозможно. Это уравнение, которое складывается у верующего мусульманина. И если человек заявляет, что он мусульманин, но при этом он не делает, или при этом у него нет убежденности в сердце, то уже большой вопрос к тому, насколько он верит и верит ли он действительно. Поэтому знание – это основа для каждого. И Всевышний Аллах сказал в Коране, что поистине боятся из его рабов его только обладающие знанием. То есть по-настоящему человек способен почувствовать вообще религию, суть религии, там сладость в намазе, в поклонении. Вот даже я сюда приехал, я таравих когда читал, потом тахаджуд там в селе Восток, я чувствую, как мне тяжело. Я понимаю, что это большая внутренняя работа над собой, что ты устаешь в намазе, у тебя тело затекает. То есть мы даже вообще не познали, не приблизились к тому, как сподвижники читали намаз. Когда у пророка, саллиллаху алейхи вассалам, ноги опухали, трескались пятки от того, что он столько времени в намазе стоял, субханаллах. Представьте, как они стояли в намазе. Я в намазе стою, мне уже тут пальцы, тут лопатка, я уже думаю, у меня все болит. Это от чего происходит? От того, что у нас недостаточно знаний. И у меня недостаточно, и у других людей недостаточно, у всех у нас. Что когда ты смотришь на то, как люди относились к религии, это, знаете, есть ученые, точнее, от кого-то из праведных предшественников передается, что если бы, говорит, мы сейчас увидели сподвижников, мы бы подумали, что они сумасшедшие, умалишенные, фанатики религиозные. А если бы, говорит, они нас увидели, сподвижники, они бы подумали, что мы вообще никакого отношения к исламу не имеем. Представляете? Настолько у них жизнь выстраивалась именно вокруг религии. И только поэтому они испытывали сладость в намазе. И Аллах им давал и имущество, и веру. Все им давал. Ведь Всевышний может давать имущество и тем, кого любит, и тем, кого не любит. Но религию Он дает только тем, кого любит. Поэтому это очень важно понимать. И основа, конечно, это знание, что нам всем нужно погружаться, поклоняться только на основе знаний, потому что Коран в судный день будет либо доводом за нас, либо доводом против нас. Что значит доводом против нас? Это когда тебя спросят, а вот смотри, читал аят? А ты такой, да, читал. А почему не делал? А ты такой уже, Ты все, ты ничего не скажешь. Представляете, в судный день, когда женщина, у нее будет выкидыш от страха, дети посидеют, младенец посидеет, люди в ужасе будут. Сказано же, что мы в судный день все будем нагими. И когда, по-моему, Аиша, да, это спрашивала у пророка, как так, неужели это не будет отвлекать? И пророк, саллиллаху алейхи вассалам, ответил, что люди настолько будут в ужасе, что они даже не будут замечать, кто там близкий, не близкий, мать от своего ребенка откажется, люди все забудут.
Они, младенцы, посидеют от страха, он будет в ужасе стоять и думать: субханаллах, я сейчас к Аллаху подойду, и он меня спросит: почему ты вот так не делал, почему ты вот так не делал? Ты заявил, что ты муслим, почему ты только там по пятницам в мечеть ходил, например? Или только в Рамадан молился, например? И что человек скажет? Ничего не скажет. И это большая опасность, поэтому говорили же сподвижники, что если дожил до вечера, не жди, что доживешь и до утра, если дожил до утра, не жди, что доживешь до вечера, и убери у своей жизни то, что пригодится для твоей смерти, а у своего здоровья то, что тебе понадобится во время болезни. Что мы сейчас, пока мы здоровы, пока мы молоды, должны прикладывать максимум усилий, узнавать, читать и поклоняться на основе знаний. Потому что я вот по себе знаю, я был в неверии, и там нету счастья. Ребята, 100% инфа. Я был там нечего ловить. Там нечего ловить, реально. И сейчас очень много коучев, да, там, коучинг, йога, еще что-то, тренинги личностного роста, которые обещают человеку счастье, хотя по факту все они основаны на том, что уже пришло в Писаниях, что уже пришло в религии, просто человеку недостаточно знаний. Потому что, знаете, решение какой-либо задачи всегда лежит за пределами этой задачи. И если человек ставит смыслом жизни что-то материальное, например, жену, или детей, или деньги, то когда он их достигает, у него происходит упадок сил. Это даже просто на гормональном уровне. Представляете, вот есть нейропсихология. Просто на гормональном уровне человек ставит себе цель, например, купить телефон или купить новые кроссовки. И вы по себе это знаете. Или там мечтал жениться всю жизнь. Он женится или покупает себе там новую тачку или кроссовки, и уже через неделю с удивлением обнаруживает, что он как-то уже не особо это ценит, что как-то уже упадок сил, уже не так рад он новым кроссовкам. Если первую неделю он их чистил, там белые кроссовочки мои, в грязь не наступить, через неделю уже плевать, он уже не обращает на это внимания. Почему? Потому что Аллах так устроил человека. Происходит дофаминовый всплеск, человек радуется, у него происходит выброс дофамина, он кайфует, он добился цели, у него происходит упадок сил, потому что любая система стремится к балансу. У него упадок сил, и он сидит, думает: так, надо новую цель поставить. Потом еще одну новую цель, и еще одну новую цель. А пророк что сказал, саллиллаху алейхи вассалям? Если человеку дать одно вади золото, он что? Непременно захочет еще одно вади. И поистине утроба человека не наполнится ничем, кроме земли. То есть сколько бы человек ни ставил себе целей материальных, мы смотрим на блогеров, каких-то успешных предпринимателей, еще что-то, и мы думаем: это и есть жизнь, это и есть там кайф. Хотя, например, вот Олег Тиньков, знаете, создатель Тинькофф банка, я читал его пост, что когда его интервью, когда он узнал, что у него рак, он 2 месяца плакал, потому что боялся, что умрет. У него миллиарды, а он плачет, потому что боится, что сейчас он умрет. В итоге сейчас все свои деньги пожертвовал на создание благотворительного фонда, потому что понимает, что смысл жизни выходит за пределы жизни. И здесь то же самое. Если человек сосредотачивается на мирском, он никогда не будет счастлив, потому что у него дофаминовая гонка, он не может этим насладиться. А чего человек не может достигнуть в этой жизни? Только рая. То есть Всевышний Аллах дает нам цель, когда у нас невозможен упадок сил. У нас невозможен дофаминовый всплеск в этом, потому что мы это поймем только после смерти. И это та цель, которая позволяет человеку вырабатывать неограниченное количество энергии и усилий. Только вера в Бога способна сделать человека по-настоящему счастливым, замотивированным во всех областях жизни. Потому что это то, чего человек в этой жизни не может дать. Ведь Всевышний Аллах сказал в Коране, что «поистине я создал джиннов и людей только для того, чтобы они мне поклонялись». И поклонение – это не значит, что ты должен только поклоняться. Ведь накормить свою жену из халяля – это поклонение. Улыбнуться брату – это поклонение. Заботиться о родителях – это поклонение. Изучать религию – это тоже поклонение. Это все поклонение. То есть религию, по сути, надо сделать основой своей жизни, и тогда гораздо проще будет развиваться. Потому что все может быть реально через поклонение. Человек намеревается сделать доброе дело, не сделал, ему записывается награда. Человек намеревается сделать плохое дело, не сделал, отказался ради Аллаха, ему тоже записывается награда. То есть поклонение, по сути, есть везде, в каждом движении, в каждом нашем дне. Поэтому сподвижники, представляете, даже сподвижники, один из праведных предшественников говорил: я застал, говорит, 30 сподвижников, каждый из которых боялся для себя лицемерия. Сподвижники. Понимаете, кому-то из них рай был обещан, а они боялись, что они лицемеры. А сейчас что у нас? 27-я ночь прошла, салам алейкум, тахаджуд дома, таравих дома, я свободен, билет получил, все, у меня пропуск в рай. Так человек думает.
Хотя по факту, даже по сунне и ученые говорят, что ищите ночь предопределения в последние 10 ночей Рамадана. Да, говорят, еще нечетное. Да, говорят, может быть, вероятно, там 27-е. Но не сказано конкретное число. Поэтому и пророк, саллиллаху алейхи вассалам, и сподвижники делали этикаф, на 10 дней уходили в мечеть. Он оставлял всех своих жен, а их много было. Он оставлял всех своих жен и уходил на 10 дней в мечеть. Ни о чем не думал, потому что хотел поймать эту ночь. А сейчас люди 27 число ждут, как будто бы это все официально тут сказали, значит, вот 27 и потом нет. В этом даже нет здравого смысла же, это нелогично. В этом нет мудрости, иначе бы люди только 27-го поклонялись, да, там, сподвижники. И сказано, что искать в нечетные дни. Сегодня нечетная ночь, 29-я. Возможно, сегодня ночь предопределения. Откуда мы знаем? Аллаху алям. Поэтому важно, понимаете, всегда вот поклоняться на основе знаний. Потому что пророк, он, саллиллаху алейхи вассалам, для этого и пришел. Всевышний Аллах его нам для этого и направил. Чтобы вывести людей из мрака невежества к свету ислама. Чтобы человек на основе знаний поклонялся, а не как те люди, о которых мы читаем в Аль-Фатихе 5 раз в день, субханаллах. Которые просто вот, я там христианин, и он не знает вообще, что, кто, почему, зачем. И такие же мусульмане, к сожалению, сейчас есть. Я муслим, и там 5 столпов, что, какое там единобожие, что это, ничего не знаю. Вот говорят, я так и делаю. Поэтому важно сейчас потратить время на религию. Почему? Потому что в хадисе посланник Аллаха, саллиллаху алейхи вассалам, сказал, что 7 Аллах укроет в своей тени. И там 7 типов людей, и один из типов – это юноша, который провел свою молодость в покорности Всевышнему Аллаху. Почему юноша? Потому что у нас тестостерон хлещет. Мы мужики, у нас теста много, мы спортиком занимаемся, у нас сейчас соцсети, там, то все, у нас огромные возможности. И поэтому большой соблазн. И именно потому, что у нас огромный соблазн, Всевышний вознаграждает юношу, который может, но отказывается ради Аллаха, чем старик, который не может. Старик уже не может. Конечно, есть кто может, но их мало. Есть такие старички, есть, да. Но я к тому, что они отказываются, да, вот люди преклонного возраста. Они и часто, вот я где там в Стамбуле я был, в Саудии я жил год, много стариков в мечети. Потому что, во-первых, они уже понимают, что скоро умрут, у них уже все, знамения напрямую, тело болит, все болит, какие-то болезни, сердечные приступы, уже тестостерон понижается, да, там уже там не порадуешь кого-то, домочадцев своих и так далее. А молодой, он хочет, но отказывается. Это гораздо лучше, чем когда ты не можешь и отказываешься. Когда ты не можешь, что отказываться-то? Ты просто не можешь, да, ты это делаешь, потому что вынужден. Другой вопрос, когда у тебя есть силы, у тебя есть выбор, но ты целенаправленно выбираешь, что ты проведешь свою жизнь в соответствии с религией. Потому что, когда мы все будем воскрешены в судный день, и те люди, кто поверил шайтану, кто поверил Иблису, они прибегут к нему и скажут: вот мы же там, мы последовали за тобой. Что Иблис скажет? Он так, знаете, ахлян вас ахлян, как говорится. Все, салам алейкум, ребята, я себе, говорит, не могу помочь. Я, говорит, не призывал вас поклоняться себе. Я вам просто показал. И вы последовали, это ваши проблемы. То есть Иблис, он просто кинет человека, опрокинет его, хотя тот будет на него надеяться. И Всевышний говорит, что поистине они, говорит, забыли Аллаха, и Аллах позабыл их. Что значит забыли? То есть когда человек оставляет религию, когда уже не читает, когда уже не изучает, кто-то вообще, может, да, там, субханаллах, из ислама выходит, аузубилля, и так далее. Что это же шайтан. Каждый раз, когда вы думаете и начинаете отвлекаться от религии, это кто делает? Иблис. Ведь это его обещание. Он сказал Всевышнему Аллаху, что, говорит, я буду подходить к ним спереди, слева, сзади, и поистине многих из них ты найдешь неблагодарными. Поэтому чем дальше мы от религии, тем ближе мы к шайтану. Потому что если Всевышнего мы забудем, Всевышний забудет нас, но шайтан нас никогда не забудет, потому что это его главная миссия – сбить человека с пути. Ему это по кайфу, понимаете? Он радуется, когда разводит верующих. Это его цель, как можно больше людей увести в заблуждение. А Всевышнему что? Ему все равно вообще на тебя. Всевышнему плевать, придешь ты сегодня в мечеть, придешь ты завтра в мечеть или послезавтра. Ему вообще все равно. Потому что Всевышний не нуждается в нашем поклонении. И как пришло в хадисе, посланник Аллаха, саллиллаху алейхи вассалам, сказал, даже, говорит, если все люди, или это хадис Аль-Кудси, да, по-моему, прямо от Всевышнего Аллаха, что даже если, говорит, все люди на земле станут как самый сильный верующий,
это ничего не прибавит и не убавит у Всевышнего Аллаха. И даже если, говорит, все люди на земле станут как самые нечестивые из них, это тоже ничего не прибавит и не убавит у Всевышнего Аллаха. Поэтому Всевышнему вообще до фени на ваше поклонение, вот серьезно. Это нужно только человеку. Понимать, что только в религии вы обретете спокойствие, вы обретете счастье, возможно, вы обретете имущество, возможно, вы не обретете, потому что если вам Всевышний не дает, надо опять задавать вопрос, почему Всевышний не дает? Почему человек просит в дуа, а Всевышний не дает? Возможно, человек совершает какие-то грехи. Посланник Аллаха, саллиллаху алейхи вассалям, в одном из хадисов сказал, что был путник, который шел, у него были волосы всклочены, ноги все в пыли, а мы знаем, что дуа путника принимается. И он возводит руки к небу и говорит: «О мой Господь, о мой Господь!» Но как, говорит, будет ему отвечено, когда он одет в запретное, ест запретное и вскормлен запретным? Человек не получает ответ на дуа, потому что его заработок харам. И, возможно, Всевышний это отдаляет. А возможно, наоборот. Возможно, вы обольщаетесь. Возможно, человек совершает грехи, но при этом Всевышний ему дает. И ученые говорят, что если, говорит, ты видишь, точнее, посланник Аллаха это говорил в хадисе, саллиллаху алейхи вассалям, что если, говорит, ты видишь, что Всевышний что-то дает рабу, в то время как тот его ослушается, то знай, говорит, что это не что иное, как заманивание. То есть Аллах хитрит с этим человеком, а человек обольщается, он думает: нормально мне, деньги идут, имущество идет, все нормально вроде. Ничего, ну как бы, если бы я делал что-то плохое, наверное, бы не было, да, имущества, как человек думает. Хотя на самом деле, возможно, Всевышний Аллах заманивает такого человека, чтобы потом схватить и спросить с него за то, что он делал. Поэтому не надо обольщаться. Если Всевышний не дает, возможно, это вас сейчас убьет, возможно, это вас извратит, возможно, вы еще не готовы к тому, чтобы это получить. Возможно, если вы получите имущество, вы резко испортитесь, и, возможно, Всевышний вас оберегает, потому что поистине Аллах знает, а мы не знаем. И вы можете любить то, что является злом для вас, а можете не любить то, что является для вас благом. Аллах знает, а мы не знаем. Поэтому, если Всевышний что-то нам не дает, имущество, брак, еще что-то, надо задать себе вопрос, по какой причине? Потому что все, что нас постигает, это мы заработали своими руками. И только если мы создаем причину правильную, основываясь на знаниях, основываясь на религии, основываясь на сунне, возможно, нам Всевышний будет давать и мирские блага, и иман, и веру, и все остальное. Поэтому хочется пожелать нам всем, чтобы мы подходили более ответственно к этому. Потому что Ибн Умар говорил: религия твоя, 2 раза повторил. Поистине, говорит, это твоя плоть и кровь. Так смотри же на тех, от кого ты берешь свою религию. Такое большое значение люди уделяли знаниям. И также в Коране сказано: неужели, говорит, вы думали, что мы оставим вас после того, как вы сказали, мы уверовали, и даже не испытаем вас? То есть, если вы, например, я говорю, я верую в Аллаха, например, да, я мусульманин, то как только мы эту фразу сказали, дальше что последует? Проверка. Всевышний проверит, насколько мы веруем. А может, мы лицемеры? А лицемеры как определяются? А может, человек с неохотой на намаз встает? Это один из признаков лицемерия. А может быть, человек на фаджр в мечеть не ходит, хотя живет в 5 минутах. Это тоже признак лицемерия. Ведь раньше сподвижники, пророк отправлял, сподвижники отправляли тех, кого не было на фаджр намазе, они говорили: идите к ним и подожгите их дома. Сожгите их дома, потому что они на фаджр не пришли, хотя живут возле мечети, азан слышат, например. И если есть возможность прийти в мечеть, и ты слышишь азан, ну ты прям... Понятно, что есть разногласия среди ученых, кто говорит, что именно через аппарат это не так считается, потому что там можно через аппарат слышать и 5 километров. А если ты живешь рядом прям, да, вот возле мечети, а здесь вроде бы много мечетей же, у многих машины есть там, буквально 5 минут доехал, и ты не приходишь на утренний намаз, это уже звоночек, это уже вопрос. А может быть, у меня есть признаки лицемерия, может быть, надо проверить себя, а вдруг я сейчас попаду в эту опасность, а это большая лицемерие, они на дне ада будут. Поэтому очень важно подходить к этому ответственно. Если вы заявляете, если я заявляю, если мы все заявляем, что я мусульманин, я верующий, то мы должны отвечать за свои слова. И Всевышний обязательно нас проверит, тех из нас, кто был прав, кто был неправ, кто был искренний, кто был неискренний. Поэтому хочется, чтобы мы больше внимания уделяли этому, знаниям, религии, только это способно нас привести к какому-то благу в этой жизни. Потому что, знаете, в конце расскажу одну историю. Я не помню, где я ее услышал, но интересно. Был отец и сын. И отец говорит своему сыну, говорит: сынок, я когда умру, вот тебе завещание.
Обязательно, вот когда я умру, прочитай это завещание и выполни. Это моя последняя предсмертная просьба. Сынок говорит, хорошо, конечно, я все сделаю. И он это письмо, говорит, пошел, передал имаму, ну, отец, который будет потом его, если что, омовение делать там и так далее. И вот этот отец умирает, сын приходит к имаму и говорит, мне там отец завещание оставил. И он говорит, да-да-да, вот возьми, почитай. А, нет, вру, извините, не так было. Отец сказал, сначала вот так, вот, извиняюсь. Отец говорит, сынок, когда я умру, моя последняя просьба, одень на меня носки. Пожалуйста, я, говорит, хочу быть, чтобы меня в саван завернули в носках. Ну, мне так хочется. Это моя просьба, вот ты ее выполни, ты же мой сын. И сынок говорит, отец, конечно, я выполню, я тебя люблю, я все сделаю. И вот отец умирает, начинают омывать тело, имам руководит погребальной молитвой, ну вот его омовением. И прибегает сынок с глазами такими и говорит, стойте, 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 отец просил, чтобы я одел носки, нельзя, нельзя его хоронить, это его последнее слово, последнее завещание, я должен надеть на него носки. Имам объясняет, субханаллах, неправильно, это нельзя такого, харам это нет такого в религии. И дает сыну бумажку от отца. Сынок эту бумажку разворачивает, и отец говорит, вот видишь, сынок, я с тобой в могилу даже носки не унес. Так что, говорит, изучай и накапливай то, что ты унесешь с собой в вечность. Потому что мы, то, что у нас здесь есть, мы ничего не унесем. Все останется здесь. Вопрос только, что останется в нашем сердце, в наших делах, в нашей там непрерывной садыке, которые мы после себя можем оставить в виде знаний, каких-то полезных дел и так далее. И на людях из СНГ огромная ответственность. Потому что я русский, я для людей завербованный. Понимаете, я человек, которому промыли мозги для общественности. А вы для них, вы лицо ислама. Они, когда видят, что там в Москве кипиш какой-то происходит, еще что-то, или там кто-то бухает, они там сразу же говорят, а вот мусульмане, понятно. И эта ответственность на вас гораздо больше, чем на мне. Потому что я для людей не такой в этом смысле авторитет, я для них вот чуть поехавший, который там вдруг ислам начал изучать. А вы для них этнические мусульмане. Они на вас смотрят, когда вы приезжаете в Москву или когда вы здесь. Я недавно, пятница была, это вот, субханаллах, пятничный намаз только отчитали, я паркую машину и смотрю, парень с девушкой, она там в коротком платье, то все в машину там, наверное, в клуб вызывают. Как? То есть уже люди от этого отходят. Но, возможно, не потому, что они, то есть просто по невежеству. И на вас огромная ответственность лежит показать лицо ислама, как люди будут воспринимать. Альхамдулилля, что я сюда маму привез, и моя мама видела только лучшие проявления. Мы там с братьями на ифтар ходили еще куда-то, и мама говорит, какие дружные, алкоголя нет на столе, никто там не курит. Для нее это был шок, что мама увидела это. И слава Богу, альхамдулилля, что она это увидела. Хорошо, что она не увидела что-то другое. Да, там, как кто-то мог бухать, там, курить, там, материться, еще что-то. Она увидела хороший ислам. И кто знает, возможно, по причине этого она потом в ислам придет, иншаллах. Поэтому на людях из СНГ огромная ответственность. На вас изначально, знаете, Всевышний Аллах предложил эту ответственность горам, ислам. Но горы отказались по причине страха перед Аллахом. А человек взял эту ношу на себя. И что в итоге? Может отворачиваться, возгордиться, начать говорить, это все большой взрыв, это все там древний век. Это микроб, да, вот этот, который получился из капли. Тут сейчас начинает выпендриваться и размышлять о мироздании. Поэтому, поскольку вы лицо ислама, хочется нам всем пожелать, чтобы больше это было знаний именно, чтобы поклонялись и изучали религию на основе знаний. Иншаллах, надеюсь, это было полезно. Джазакуллах хайран. Аминь.